Десь близько першої години ночі ми почули звичайне врокотіння шахідів. Звук наближався, наближався, і, як я зрозуміла, найстрашніше і найгірше, коли ти чуєш звук прискорення. Тобто це означає, що він скоро кудись влучить. Так і сталося, дуже гучний вибух. Яскравий спалов за вікном, весь будинок струсився, ніби підстрибнув. Побачили пожежу, викликали пожежників. Нам сказали, що інформація вже поступила, приїхали пожежники і її гасили. Тобто там дуже сильно палало за будинками. Чули знову звук шахетів, кинулися додому, наскільки швидко ми могли це зробити. Ми розуміли, що там стовідсотково будуть загиблі, і ми розуміли, що смерть дуже поруч. мужа через окно присыпала и поломала ногу. А я была с другой стороны. Поэтому я просто вскочила, раскопала его. Ну, у нас горел полностью дом. Приехали пожарные, потом скорая помощь, мужа забрали. Ну, все горело, все горело, а соседка страшно кричала. Она там обгорела 50%, ее вместе с моим мужем в пятую больницу. Отправить. А загиблых знали соседи? Вот они лежат на земле. Я вышла ночью посмотреть, как летит этот шахет, успокоить собаку, потому что он старый пес и с начала войны боится взрывов. И мы с ним спрятались за угол дома. Когда увидели летит шахет, увидели, как его сбивают, а потом большой взрыв, и мы нас волной отбросила входной двери. Чуть-чуть контузила, бо глухота была. И невеликое пошкодження, но... Я отказалась от госпитализации. Там один шов. Ведь будуем. Самое главное, чтобы которая это не, не до страна, не до народ, развалились, чтобы они перестали существовать как нация. А мы победили и были самые могущественные, и самые успешные во всем мире. Потому что у нас не подолаты. А путь сдохнет.